я Галина Витюк, я занимаюсь сервисом Маркет в Украине. Я и, ребята, я как Это мост в Он находится во Флоренции. В доме как на мосту располагаются ювелирные лавочки и мастерские. И каждый год миллионы туристов приходят сюда только для того, чтобы купить ювелирные украшения. По Литей, один из жителей начал на мосту торговаться все больше и больше, и тогда уже, когда их стало более 20, каждый торговец стал зарабатывать более 150. А все это произошло только потому, что появилось много магазинов, большой выбор товаров, и люди стали приходить на мост целенаправленно за покупками. Так вот, представьте, что этот мост Яндекс.Маркет – место, где встречается покупатель и продавец. Посещаемость маркета по данным Гемиуса на сегодняшний день 700 тысяч пользователей из Украины. По многим исследованиям аудитории украинского интернета почти половина пользователей сосредоточена в столице и области. Но тем не менее на маркет две трети посетителей приходят из разных регионов Украины. И Сейчас на маркете подключено 450 магазинов, которые доставляют по Украине, в том числе практически все они доставляют во Львов. Посетителей, которые приходят на маркет из Западной Украины, сейчас 50 тысяч ежемесячно. Интересно, что практически все они, выбрав на маркете товар, переходят на сайты Магазинов из других городов. И все это, скорее всего, происходит потому, что они не могут найти подходящий товар, магазина из своего региона. Так, во Львове только 4% пользователей выбирают товары в львовских магазинах. Можно подумать, что в Киеве, где большое количество столичных магазинов, предлагают широкий выбор товаров, люди покупают в своем городе. Но это не так. Даже там более 20% киевлян выбирают товары в магазинах с доставкой из других городов. На маркете мы предоставляем возможность магазинам показать свои товары пользователям всех тех регионов, куда он осуществляет доставку. И вы можете продавать больше по всей Украине и зарабатывать при этом больше. Пользователи приходят на маркет, чтобы выбрать товар, почитать отзывы, посмотреть характеристики. По данным опросов ТНС, интернет-пользователи, если им нужно выбрать, какой товар купить, они приходят в интернет выбирать, потому что это удобнее, можно спокойно в спокойной обстановке, сидя за компьютером посмотреть характеристики товаров, почитать обзоры, отзывы пользователей, посмотреть видео, сделать правильный выбор. Считается, что пользователи интернет-площадок торговых, они покупают в тех магазинах, которые предлагают товар дешевле. Но это не так. Люди на маркете по нашим данным, в Украине вообще не сортируют по цене. То есть они просто не сортируют по цене. Пытаются найти как бы золотую середину. Цена, качество обслуживания. И люди читают отзывы на магазин, смотрят такой магазина рейтинг на сервисе. Как правило, при приблизительно одинаковой стоимости товаров... Выбирают те магазины чаще, у которых рейтинг выше и хорошие отзывы на магазин. По данным многих опросов люди хоть и выбирают в интернете, но большая половина из них приходят покупать в магазины обычные, розничные, оффлайн. И это связано с обычной привычкой людей покупать в магазинах, в салон магазинов. На маркете мы предлагаем магазинам указать свои точки продаж и пункты самовывоза товаров. Тогда пользователь сможет посмотреть на карте и выбрать путь в ближайший магазин, подходящий для него. Совсем недавно мы начали принимать к размещению товары тех магазинов, у которых нет заказа через сайт, есть только торговые точки, оффлайновые магазины разместив э, данные о своих адресах э, торговых точек на маркете, пользователи, когда выбирают на карте товар, э, выбирают магазины на карте, они смотрят и видят, где находится торговая точка, могут посмотреть время работы и уже потом э, посмотреть телефон, позвонить, уточнить информацию о наличии и цене товара, э, прийти туда и купить. Сейчас на данный момент пользователи, которые выбирают магазины на карте, смотрят адреса. Их 10% в Украине. Маркет позволяет интернет-магазинам не только предложить свои товары пользователям, но и получить обратную связь и пообщаться со своими покупателями. Отзывы ⁇ это очень ценные данные, информация, полученная напрямую от покупателей магазина, как для самого магазина, так и для всех остальных пользователей при выборе места покупки. Когда люди выбирают магазин, где купить товар, они смотрят рейтинг, читают отзывы и чаще выбирают товары тех магазинов, у которых рейтинг выше и хорошие отзывы. Для того, чтобы у вас был хороший рейтинг и хорошие отзывы, нужно заниматься агитацией ваших покупателей, чтобы они их писали. Разместите на сайте баннер, перейдя по нему, пользователь сможет оставить на сервисе отзыв. Такой баннер можно сделать самостоятельно, и он, в принципе, может вести на любую торговую площадку, либо же на какую-то страницу вашего сайта со всеми отзывами ваших клиентов. Также можно, после того, как покупатель сделал покупку в магазине через некоторое время, написать ему письмо, там, поблагодарить его за покупку и попросить оставить отзыв на сервис. Как правило, такие... Пользователи, они довольны своей покупкой и с радостью оставят у вас хороший отзыв. И, конечно же, могут быть негативные отзывы, и нужно реагировать на критику и пытаться решить проблемы ваших пользователей. Потому что в первую очередь все понимают, что идеальных магазинов нет. И если вы будете работать с отрицательными отзывами, с жалобами пользователей, то все другие будут видеть, что вам не безразличны ваши покупатели, вы обращаете на них внимание, стараетесь им помочь и помогаете решить проблемы, которые возникают при заказе. Потому что, в принципе, у любого магазина, у каждого могут возникнуть проблемы, на любом этапе покупки. И нужно помогать пользователям их решать. На маркете мы предлагаем прозрачную систему, где каждый магазин может оставить отзыв, где каждый пользователь может оставить отзыв на магазин, и каждый магазин ответить своему покупателю. Поблагодарите пользователя за хороший отзыв о магазине. Если же отзыв негативный, Попробуйте уточнить номер заказа, уточнить детали возникшей ситуации, которая произошла. И помогите пользователю решить эту проблему в режиме онлайн. Тогда, как правило, если проблема будет решена, то ваш покупатель вернется на маркет и он напишет уже хороший отзыв о магазине. Важно, что все другие пользователи при выборе места покупки, они будут читать это и видеть, что ваш магазин хороший, ему важны покупатели, ему важны его клиенты, он от них не отмахивается и помогает. Какого вольна относительно, что первый возраст он проплачен? Что-что-что? Ага. Первый возраст проплачен, как Да.

поставил этот товар, он напишет с радостью. Просто очень. написано. Я люди пишут. Спасибо большое, что могли с выбором типа того. Ну, Я вам расскажу так, что у вас... Может быть, я немножко проясню ситуацию. Дело в том, что был период, когда магазин ГСЛ, он проводил акцию среди своих покупателей. Если вы на лучший отзыв, да, кто ставит лучший отзыв и при этом нужно было прислать в магазин ссылку, где пользователь оставил отзыв о магазине, и за это он там получал, по-моему, какую-то там скидку для следующей покупки. <соценно> да, была у них такая <соценно> акция. <соценно> <соценно> Была такая акция, и действительно люди писали на всех сервисах, где магазин размещается. То есть там был перечень площадок, можно было написать на любой. Возможно, это как-то отзыв относится к тем отзывам, Важно, что отзыв должен был написать уже тот пользователь, который покупал в этом магазине, и тогда он получал как бы, скидку на следующую покупку, на вторую. Ну, грубо кажучи, я вже це озвучив сьогодні, ну, такого, ну, наглої купівлі відгуки робити в будь-якому банку не лав. Треба спонукати людину, як вже казала Галя, от, отримали покупку, ви як клієнт, і отримуєте листа від е, магазину, що е, як вам товар, сподобався, не сподобався, якщо позитивні враження чи негативні, якщо маєте якісь питання, звертайтеся до нас або можете написати відео. Тут, тут, тут. Сэй, не знаю, если бы он задавал на покупку, у нас ему верность в 0,30% напала, у нас за пару напала. Я думаю, меньше. Будем оптимистами. На самом деле, если покупателю очень не понравилось обслуживание в магазине, его скидки на следующую покупку, которую он совершать не будет никогда в нем, не стимулировать, чтобы он написал хороший отзыв. Человеку не нужен этот магазин, он напишет плохой отзыв, ему не нужна скидка в магазин, где его плохо обслужили. Он никогда туда не пойдет. Потому что люди они читают, и когда это написанный отзыв, то есть видно, да, вот даже сейчас Жди, мы подумали, написано. что это не настоящее. Так же самое каждый покупатель перед тем, как выбрать, купить в магазине, он читает отзывы на магазин и видит, да, это нормально. И если у магазинов только положительные отзывы, конечно, все относятся с недоверием к нему. То есть ну, не бывает же идеальных магазинов. Все хотят видеть, были какие проблемы, как магазин помог пользователю, как он их решил. Может быть, даже более да важно, чем... Да давайте типа вопросы... Да, поэтому заказывают отзывы и, и такие. и сакеи. В... в конце. У вас вопросы ...магазины по количеству отзывов. у вас? Количество отзывов не было. Влияет, скажем так... Рейтинг. Рейтинг магазинов. Потому что в рейтинге магазина участвуют те оценки... Которые пользователи на магазин оценивают. Ну, Но это не на ранжирование, это влияет только при сортировке по рейтингу. То есть когда пользователь пришел и осознанно отсортировал по рейтингу. Если он не сортировал по рейтингу, то оценка на магазин никак не влияет. Но, как правило, пользователь все равно при приблизительно одинаковой цене он чаще выбирает тот магазин, у которого рейтинг выше, То есть визуально. Да, ну, да. за рейтинг. <свят> рейтинг зависит не только от оценок пользователей. Не только, да. От а от чего? Рейтинг зависит от оценок пользователей и от того, как наша служба качества на маркете оценивает мозги. Там в есть большая формула. Там очень почитать. большая формула, да. Вы можете зайти, почитать, расписано, то есть кто-то математики хорошо разбирается, может посмотреть. <свят> Некоторые, может быть, будет сложно. Давай, рассказывай дальше. Так, дальше, да? Угу. А, значит, подключиться к маркету. Подключиться к маркету просто. Зарегистрируйтесь на Яндексе или используйте уже существующий ваш логин. Подготовьте прайс магазина, прайс-магазина в формате URL для маркета. Сейчас в большинстве систем управления сайтами уже есть возможность выгрузить товары в Яндекс.Маркет. Если же при регистрации возникнет какая-то ошибка, пришлите ссылку на ваш прайс в службу техподдержки. Мы посмотрим, почему возникла ошибка и посоветуем, как ее исправить. Заполните данные о магазине, о его доставке и отправьте на проверку модерация занимает до двух рабочих дней, и на маркете мы проверяем каждый магазин. Все магазины проверяем. Наша служба качества под видом покупателей делает тестовые заказы. И проверяет, смотрит, отвечает ли магазин на заказы, принимает ли он вообще эти заказы, не завышается ли цена при покупке, ну, в общем, соответствуют ли условия, указанные на продаже, на маркете и у самого магазина и так далее. После успешной модерации можно начать размещаться. И вы платите только за тех пользователей, которые заинтересовались вашим товаром, его ценой, устроила цена, подошла доставка, варианты доставки подошли, и они перешли на сайт магазина. Стоимость клика 60 копеек и для товаров книги 30. Подключиться довольно просто, минимальный платеж – всего 60 гривен, и магазин может начать размещаться. Минимальный раз, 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 или... счет 60 гривен – это предоплата. А, предоплата, да, и уже за каждый да. клик снимается с баланса. И напоследок хочу еще рассказать о бесплатной возможности привлечения пользователей на сайт магазина. Посмотрите на результаты выдачи индекса по запросу HTC Desire Купить. Пользователь задал конкретный вопрос. Он хочет купить мобильный телефон. Вот выдачи обычных сниппетов недостаточно для того, чтобы выбрать, на какой сайт перейти, чтобы купить этот товар. Не хватает цены и не хватает доставки. И теперь каждый магазин может указать информацию о цене, информацию о доставке. Для этого нужно подключить свой прайс в формате e-mail через сервис Яндекс.Маркет. У тех же магазинов, кто уже размещается на маркете, мы показываем цену, информацию о доставке автоматически в результатах поиска Яндекса. И важно, что по нашим данным те магазины, которые уже воспользовались возможностью улучшить свой снипет у них переходы из результатов поиска по сниппетам, где указана цена, увеличились на 6%. При этом люди, которые пришли на сайт по такому сниппету, они проводят больше времени на сайте и они, просмотр... и они чаще ложат товары в корзину. То есть конверсия до корзины увеличилась на 21% и число просмотренных страниц на 7%. Все это происходит потому, что люди видят цен, видят доставку и уже более осознанно, целенаправленно приходят на сайт обласники. Спасибо за внимание. Ваши вопросы. Я пишу прощения, я так и не понял, как изменить прайс в этом формате мастер. Как делать? Если вы используете систему управления вашим сайтом и в ней уже есть возможность, то вам нужно обратиться в техподдержку, которую вам нужны на вашем и это довольно просто. Если, нет. если же такой возможности изначально нет в вашей системе, тогда нужно обратиться к программисту, он вам подготовит информацию. Это не сложно. Это самый XML-файл, в чуть-чуть иншем формате. А, знаю потому что мы размещал мы размещали Ну, на самом деле это не сложно. Это yeah. день работы программиста и Буквально две-три годы работают по программистам. Ну, тут залежно от того, где вы программисты. Ну, конечно, и Кирина, но, как правило, это делается один раз. Вы один раз настраиваете эту выгрузку, Казали и уже потом не заботитесь. Информация обновляется планирует Яндекс развиваться в рекомендательный сервис вроде интернета, То есть онлайн каталоги переходить, когда советуют человеку то, что смотрели купили его друзья. Ну, мы не хотим навязывать а пользователю при выборе товара чьи-то там покупки. Нет, можно и я скажу? Алексей Аргей, руководитель сервис Яндекс.Маркет. Значит, мы уже сейчас рекомендуем разные, в разных местах Похожие товары, аксессуары там, на странице категории, что пользователи хотят. Потихонечку. Вот, да, потихонечку. Но, к сожалению, имхонетовский подход, он хороший для товаров типа книг, там, вина, еще чего-то. Вот. А, то есть, когда ты на, ну, ставишь оценки там, там, 10 тебе товаров, он тебе рекомендует следующие 10 там, почитать или там, попить и так далее. В случае телефонов мы будем двигаться в другую сторону. Это в сторону рекомендаций твоих друзей. Потому что как по опросам, Рекомендации, отзыва друзья о товарах это самое ценное. Люди больше всего этому доверяют. То есть, если у тебя у друга есть iPhone. Там механика. человек шанс, Это непонятные люди, которые понравились. Там, там механика collaboration фильтринг. То есть, если твои интересы совпадают, то и эти книги тебе будут интересны. В случае товаров, надо использовать друзей из социальных сетей. То есть, если там, не знаю, ВКонтакте или в Facebook твои друзья сказали все, что этот телефон хороший и у тебя есть нормальный сайт, где это можно все посмотреть, то ты, скорее всего, телефон купишь, потому что тебе... Или когда будешь смотреть, не купить ли его, ты его купишь. Поэтому будем в эту сторону двигаться. Спасибо за вопрос. Это действительно самое важное, потому что очень много товаров, и подчас очень сложно выбрать. И социальные сети, ну, точнее, твои друзья могут помочь в этом. Что за Вас... какие... Какие... какие попадания на Яндекс.Маркет? То есть он попадает в поисках или он попадает из выставки. Товар? Да, по товарным запросам на поиске мы показываем выдачу карточку модели товара на маркете и также показывается товар объявление о товарах магазина в блоке справа вместе с директором, как контекстная реклама. Пользователь может перейти по карточке сразу на маркет или же по маркетному объявлению там, с целью с выставкой на сайт магазина. Кроме того, есть еще рекламная сеть. Да, мы показываем объявление магазинам в рекламной сети. Пользователи могут переходить оттуда. А на основании чего формируются карточки? То есть, как я понимаю, в да, от поиска отображается как карточка товара, если человек ищет именно этот товар, именно эту позицию. Да, Правильно? да. да, да, да. то есть по товарному запросу, когда пользователь задал конкретный товарный запрос, мы показываем... Как колдунчик карточки маленького, маленького такого вида, если то есть. То фотография, там. Фотография, да, да, да. там пишется отзывы, обзоры, средняя цена. И пользователь, а перейдя, уже попадает на маркет. В а как, как, каких условиях он опирается, отображаться или нет? А то мы уже размещены. Именно по товарному вопросу. Мы уже размещены, там, потолок, там, потолок, там, потолок. Мы уже просто у вас не один как бы месяц, и наша карточка не показывает. Карточки. Здесь может быть, Давай да. попробуем ответить быстро. Значит, карточки мы сами набиваем, создаем такой объект в базе и заполняем характеристики картинки на основе сайта производителя. Если вы продаете товары, для которых у нас нет каких то причинам карточкам, то, конечно же, в таком виде выноска не будет показана, но она будет показана в другом виде, там есть еще, еще другой тип, когда без картинки показывается ссылка на маркет. Ну, например, там, у нас нет карточек одежды, потому что ну, набить всю одежду невозможно, ее очень много. Но у нас при этом есть выноска на поиске, это там на третьем месте, по-моему, в результатах поиска, когда ты пишешь там, название, там, не знаю, блузка чего-нибудь. Вот. И типа, там ссылка на маркет, там найдено там, 200 предложений блузки такой-то. Человек кликает и контекстно переходит на маркет, дальше ему отображается предложение и так далее. Но получается на самом маркете фотография есть. Да, описание есть, но при Но у них но есть поиске, карточки, у них есть да, карточки. Да, да, да. Они обнаруживаются именно карточками при поиске. Возможно, да. При э поиске... -э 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 а а чем, чем вы торгуете? Скорее всего, ваши товары, вы же продаете такие -то товары, на которые есть карточки. Да, да, если да. Если да, я да. не ошибаюсь. То есть, скорее всего, просто, я не знаю, может быть... Да, давайте вот конкретно покажите пример. Так сложно просто говорить в вакууме, что я сейчас за пытание было? У меня еще один вопрос. Я так что показывается в результатах там, где директ тоже одно объявление, да? В блоке вместе с директом это единый блок директ. Хорошо, такой вопрос. Если есть, объявление, которое просто директом подавалось, и вот есть объявление с Яндекс.Маркет, то у них одинаковая ставка. Будет Яндекс.Маркет объявление иметь преимущество? Ну, есть определенные Правильно правило показывает объявление. Да? Объявление показывается не только то, у которого там выше за клик. Объявление показывается да, по быванию произведения CTR на ставку. Если у объявления с маркета CTR выше, люди на него чаще приходят, то оно будет показано выше, чем объявление директора, которого может быть ниже сетяра. Ну, то есть не влияет то, что оно размещено на маркетах? Нет. Не Нет, объявление директора и маркета в блоке я же хочу вас расстроить немного. Скорее всего, если будет одно и то же объявление, то у директора будет преимущество. Почему? Потому что а, маркет показывает цену, а так устроена жизнь, что на ну, товар с ценой приказенность хуже, чем без цены, потому что люди же понимают, сколько это стоит. Но при этом выше конверсия. Потому что человек уже понимает, сколько если он кликнул, то Поэтому, когда у нас опцион, правильно, как я сказал, CTR может на ставку, ну с директором, mm -hmm. одни и те же объявления директора директор директ директор будет чуть выигрывать выигрывать. Но mm -hmm. там есть для маркета немножко там, более слабые условия, mm -hmm. и там, допустим, директор может отсеяться за ctr маркет поэтому этом будет показываться. Поэтому там вот такая вот хитрая динамика. Вот. В общем, надо пробовать и там, и там, но в маркетинг просто намного проще заливать свой ассортимент, чем в директ. Там e-mail подготовил, и все автоматом на поиске, А в директ это надо ключевые слова составлять и так далее, и так далее. Ну, у вас сегодня присылают. Да, вот. Поэтому, а, сразу, чтобы не вставать два раза, и надо размещаться там и там, просто в маркете размещаться с ассортиментом, а в директе размещаться с категориями. То есть по запросу одежды, конечно же, лучше показывать заявление в директе ссылку на свою одежду, а не конкретную блузку за 2000 гривен. А соответственно, когда человек спрашивает конкретный телефон, то здесь лучше, конечно, в маркете, потому что там есть цена. Если он же кликнул, а вы платите за кликань за показ, то там цену увидел, то в конверсии лучше Вот, У меня есть еще маленькая следующей неделе в Львове будет проходить семинар Яндекса «Рекламные возможности». Вся информация есть на сайте, пожалуйста, посмотрите и приходите. А платную часть? Бесплатная. Семинар бесплатный. Спасибо. А где будет Вы посмотрите на сайте, там все описано, и программа, и место проведения. 27-го, да? 27-го, да. 27-го на сайте есть программа, о чем там будет рассказывать. Да, это информация, она в комментариях точно. Да. Ну что, дякую вам, Галина, за доповедь.